Тут стоял российский блока, КАМАЗ блокировал выход. Соответственно, здесь были не патрули, огневые точки, и снайперская точка была. Вы, да? а, вот там здание снайпер находился. Он большое здание промышленное. Кто будет стрелять? Вопрос. Не присягнувшись, с оружием в руку. У них теперь официально создан полк народ, народной самообороны. На, они планируют на базе этого полка делать уже вооруженные силы Крыма. То есть вот эти зеленые человечки, которые непонятно с чем угу. были, теперь они, э, россияне, формула у них переоденут. Вроде бы вроде как, как они и были, понимаете. То есть их замысел такой хороший, глобальный. И как бы, как они заявили и Путин, и министр обороны, что здесь в Крыму российских военных нет, это типа отряда самой обороны. Ну, вот теперь к этому все они подводят вчера они уже позвонили, стали мы уже с присягой. Вот так. А мы скоро будем, если ничего не изменится, вне закона. Оккупантами. То есть поменяемся местами. Но, к сожалению, пока к этому все идет, я надеюсь, что наши там разберутся успеют. Не служба безопасности Украины, не внешняя разведка. Если мы уже тут на месте, как бы знали, что они собираются после Олимпиады сюда вводить войска. Наверняка же другие уже тоже знали. Воздушный коридор нас не привели заранее высшей степени готовности боевой. Я не знаю что происходит. Химбрать или лучших людей, да? Ну, мне как бы за честь было, что я стоял, а меня охраняли, знаете, что главное разведывательное управление спецназ ГРУ. То есть мне как бы, конечно, приятно было. Честно, мне такие. Элитное подразделение россиян. Элитное подразделение, да. Вот. В Перевальном там ВДВшники блокируют бригаду 36. -ю. А в Феодосии, ну, в Севастопольске, мы их знаем, севастопольские морпехи, так что там бесполезно горишь что это бандформирование. Мы с ними на парадах ходили вместе, понимаете, командиры их не узнаем, гости там они ходят. Ну, а видите, информационная борьба выиграна в пользу России. Что такое война? Кто-то по-честному да, кто-то нет. Мне тяжело об этом судить. На данный момент я сейчас то же самое чувствую себя, как те же буркутята. Поддержки ниоткуда нет. Вот хочешь стой, положить этих пацанов или что делать? Или как стрелять в такие же? Кто там сейчас за забором? Ну как меня поднять и в мой народ стрелять? Вот граница, вот враг. Мне все понятно. Я применяю все, чему меня учили. Там враги. А здесь кто враги? Но 11 дней мы находимся на территории части и за территорию не выходим. Контрактники, офицерам, которые с разных куточков Украины, независимо с Крыма и сольгова служат здесь, из Киева, из Запорожья, из Донецка. Поэтому хотелось бы, чтобы этот вопрос решился побыстрее. Чтобы все могли попасть домой и увидеть своих родных и близких. Мира мир и спокойствие в нашей стране. Прежде всего чтобы не было кровопролития, чтобы ни одно оружие ни с нашей стороны, ни с других радикальных сил не было применено против нашего народа. Я обращаюсь, самое главное, к правительству, чтобы решили это все мирным путем, без кровопролития, без войны. И желательно, чтобы пришлось это в ближайшем будущем. Неохота, чтобы наши потомство, дети видели все войны, все остальное, граждан Украины. Я могу сказать только одно, что мы верны своему народу, преданы в своей присяге. Пусть не волнуется, мы не сдадимся. Буду оборонять, защищать свою родину, выполнять задачи командиров. Я командир части, полковник Стешенко, Сергей Менозавр. Хочу сказать слова благодарности всему украинскому народу. За поддержку люди все откликнулись, постоянно звонят, да, знаю, передают приветы матросы, слова благодарности матросам и, вот, за то, что мы держимся, стоим, не сдаемся. Передают продукты, питания, присылают деньги. Вот. Вам большое человеческое спасибо за помощь в обеспечении связи. радиостанциями нам помогли. Теперь мы можем смело держать периметр, вот, имея такую хорошую связь. Что я могу сказать? Присяги верны, стоять будем до последнего. Хотелось бы, чтобы политики разобрались, решили все-таки этот вопрос мирным путем, чтобы не положить пацанов. Это будет для у меня все. Пожалуйста, выбивай силу того, что мы остаемся на присяги украинского народа.